Земля — это уникальная планета. На ней есть океаны, горы, пустыни, леса и города, полные чудес. Но все-таки Земля — это планета людей. Они — главное сокровище нашей планеты. Каждый уикенд знаменитая певица Мишель Андраде и ее друг, блогер Кирилл Макашов отправляются в гости к удивительным народам мира. Один будет знакомиться с местными, имея всего $100 на 2 дня. А второй будет узнавать жизнь землян, имея неограниченное количество средств на карте. Основное блюдо. Ага. Начинается интересное путешествие. Посмотрим. Давай к нам, еще чуть-чуть. Не бойся, мы твои новые богатые ведущие. Ну вот, не бойся, мы знаем, как с тобой обращаться. Да-да, мы посмотрели, как тратили твои предыдущие владельцы. И мы обещаем использовать твои премиальные возможности еще лучше. Сейчас только взрослый решает, кому достанется премиальная карта MasterCard. А что тут решать? За нас все решит монетка. Yo sé que estas personas viven a 2600 metros más cerca que las estrellas. Ничего не понятно, но очень интересно. Доброе утро, друзья! Это Орел и Решка Земляне. И мы передаем вам buenos días из богатой столицы Колумбии. Богаты. Правильно. А это значит что? Что я здесь буду сказочно богат. Как настоящий колумбийский сеньор. Но не опережай события, так что давай. Но я же мужчина, должен быть уверен в себе. Да, правильно, кидай монеточку, давай. Орел. Решка. Это тебе на 2 дня, а мне на 2 дня. А у меня нет ограничений. Ой. Yo sé español, así que todo va a estar muy bien, amigos. Колумбийцам не позавидуешь. В мире их страна ассоциируется не иначе, как с наркоторговлей, преступностью и жестоким бароном Пабло Эскобаром. Ох, вы бы знали, как наши земляне на это обижаются. Сегодня мы отправимся в колумбийский рай и колумбийский ад. Чтобы разобраться, какие они на самом деле, земляки Пабло Эскобара. Кто такие богатые колумбийцы? Это политики, кинозвезды, кофейные магнаты, ну и, конечно же, наркобароны. Вы думаете, наверное, да? Почему люди, у которых миллионы баксов, ездят на вот этом? Одну секундочку. Теперь понятно? Эта тачка бронированная. Это толстенное стекло называется триплекс. Такой себе бутерброд из нескольких слоев стекла и полимерной пленки. Оно выдерживает попадание пули из автомата Калашникова. Защитит колумбийца от недовольных конкурентов и злобных ребят из соседнего наркокартеля.
для полной безопасности не хватает только умного, знающего все особенности водителя. Hello, my name's Kirill. Hello, Nice to my meet you. name is Ivan. Nice to meet you. Ivan? Ivan? that's Really? right. Yeah? Did you know that this is the Slavic name? I don't know. It's a surprise for me. Really? Why? Yeah. This is the most popular name in America Latina. The most popular name here? Yeah. Вот так вот. Самое популярное мужское имя здесь, в Латинской Америке, Иван. Кто бы мог подумать? Я поменяла свои $100 на 362 тысячи колумбийских песо. Средняя зарплата колумбийца – $400 в месяц. Так что на 2 дня хватит. Знакомиться с местными землянами я буду в столице Колумбии – Боготе. Чтобы до нее добраться, нужно найти в аэропорту бесплатный шаттл. Он за 10 минут домчит до конечной станции городских автобусов. ¿Este es el Dorado? Sí, да, Порталь Дорадо. Отлично! На этой станции уже можно купить карточку для проезда. Una pregunta, muchachos. ¿Dónde puedo comprar una carta? La tarjeta. Sí, la tarjeta. ¿Ya? ¿Esto? La recargan. Ajá. Ah, ¿usted me da esto? ¡Oh! ¿De verdad? ¡Ah! Muchas gracias. ¿Серьезно? Он подарил мне свою карточку. Вот такую карточку салатового цвета нужно пополнять в автоматах или в кассах. Одна поездка на автобусе стоит примерно 60 центов. Это наше? Это что, это метро или автобус? Я не пойму. Что, серьезно? А, все. Gracias. Самый популярный транспорт в столице Колумбии – длиннющие красные автобусы системы Трансмиллениум. Колумбийцы подумали, что рыть в метро в горах дорого. Поэтому отделили бортиками специальные полосы на дорогах и пустили по ним автопоезда. Получилось похоже на метро. Те же турникеты, очереди, станции. Только не надо спускаться под землю. В больших колумбийских городах такая же проблема, как и в других мегаполисах во всем мире. Мало места и много машин. Чтобы разгрузить дороги, тут придумали такую систему. По четным числам нельзя выезжать тем машинам, у которых номер заканчивается на четное число, а по нечетным – на нечетное. Но колумбийские богачи сломали систему. Они покупают по 2 машины, чтобы у них номера заканчивались на разные цифры. И пробок меньше не становится. Но зато пробки в Колумбии не скучные. На каждом перекрестке тебе что-то продают или развлекают артисты. И собирают денежку, конечно. Ну, наконец-то! Я приехала в город, так что готова исследовать этот город и видеть, какие тут земляне. Класс! La manito, una vueltita, una vueltita, eso, una más, vamos. Опа, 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 что тут происходит? Bonita.
4. ¿Y cuál es El que saca punto más alto Ajá. se va por 1000 pesos. El que saca punto más alto. А, так это еще на деньги играется, con dinero. Si ganan, entonces van de 2000, 2000, 2000, 2000. Ay, Y los ay, que ay. ganaron siguen de 1000. Cuando nos vamos en el trabajo, buscamos aquí. А, Когда идет им плохо в работе, то они таким образом развлекаются и еще и зарабатывают себе денежку. Давайте еще одну, я тоже буду участвовать. Una más, я también. А, меня как раз 1000. Давайте, все. Если играть, то по-серьезному. 8. Я. Fácil, por la derecha. 4. Так, давай, давай. Пожалуйста. Ай, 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 Cobra, cobra. ай! Я победила! 2000. Серьезно? И все честно? 8 тысяч песо себе заработала. Обалдеть. Ты понимаешь, что это фортуна? Поэтому предлагаю просто уйти. Надо уйти вовремя, всегда. What's that? What does it say? Они просят еду. Там прям девочка маленькая на полу спала. In Colombia, it's В Колумбии очень большая разница в доходах между бедными и богатыми людьми. rich and poor man. Здесь что, нет среднего класса? They can make Средний класс — это те, кто зарабатывает от $20 в день. for day. Middle class. В Колумбии, по сути, действует кастовая система. Каста каждого колумбийца определяется районом, в котором он живет. Эстрато. Высшая каста живет в эстрату 5 и 6. Тут много зелени и стоят красивые большие виллы. Каждая плюс-минус по $1 миллион. Смотрите, на этом холме не хватает только надписи «Голливуд». В районах 4 и 3 живут обычные работяги. А вот самые бедные районы – это эстратус 2 и 1. Narco cartel Наркодилеры, кстати, живут как раз в этих районах, рядом с бедными людьми. area. They don't want Потому что они не хотят лишнего внимания полиции. А что в этом районе может произойти? car Могут украсть машину, вещи, kidnap. похитить тебя, Kidnap. Похитить? They can а to потом будут требовать выкуп от твоего посольства. money of the embassy. Так я думаю, что нам нужно как раз туда и поехать. Долг ведущего «Орла и решки» обязывает заниматься даже такими делами. У нас будет местный гид, так что не будет опасно. We will be done. Слушайте, ну если по-честному, то пускай лучше я поеду в этот криминальный район на бронированной тачке, чем Мишель туда пешком пойдет. Так будет честно. По правилам нового сезона «Орла и решка» земляне, ведущий со $100 отправляется к народу для того, чтобы узнавать их ближе. Но туда, куда я хочу, очень опасно. Поэтому Мишелька себе купила билет в канатную дорогу. И я смогу посмотреть на эти районы сверху. И будет не так уже и опасно. Самые бедные районы богаты заползают высоко в горы. На такой крутой склон не заедет ни один автобус. Зато легко взлетят кабинки канатной дороги. Удобно, что канатка тоже часть системы Transmilenio. И здесь действует та же салатовая карточка. We are going to Сейчас заберем нашу личную охрану. personal security. Дожил. С личной охраной теперь буду ходить. Представляете? Охрана. Cheers, guys. Cheers. Ну, богатыри! Эх! Хе-хе-хей!
Да. Вот это у меня именно охрана. Самое опасное в них, что он может палку себе на ногу уронить и закричать от этого. Да. Ну, я надеюсь, что прикол. Ага. Ты с собой это носишь? Это... Можно? Да, спасибо большое. Ты, типа, под этим защищаешься? Да, конечно. Помогает? От воров помогает. В этом районе небезопасно. Это юг Богаты. Тут все ходят с оружием. Надо себя защищать. Обмотал покрышкой от велосипеда палку и придумал себе новое оружие. Так ты тут опасный пацан, получается, с палкой? Да нет, мы все так ходим. И рабочие, и водители Трансмилению, и даже полицейские используют такие штуки для защиты. Все, парни, по местам. Let's go, let's go. Ой, ну с такой охраной прям ничего не страшно. Бедные районы застроены максимально плотно. Нет ни газонов, ни деревьев, ни дворов. Дворы тут на крышах. На них и проходит большая часть жизни местных землян. Дело даже не столько в нехватке пространства, сколько в безопасности. На своей крыше спокойнее, чем внизу. Конечно, видно, что это бедный район. Особенно по крышам это можно видеть, потому что это не крыша, это просто шифер. И для того, чтобы ветром не сдуло, они вставляют туда камни, какие-то палки. Во втором эстрата живут те, кто зарабатывает примерно $350. Официанты, рабочие. Кто сумел накопить, строить себе 3-этажный дом. Тогда внизу можно открыть магазин, на втором этаже жить с семьей, а третий сдавать студентам. Чем выше в гору, тем хуже район и тем ниже каста. На самых верхушках гор стоят нелегальные халупы самых нищих колумбийцев и беженцев из Венесуэлы. Там дети за 3, в пижамах даже. Люди некоторые даже на крыше сушат свою одежду. Зато тут много ничейной земли, где можно держать кур и пасти коров. Почти что Альпы. Но нет. В верхние районы туристам лучше не ходить, и даже присутствие полиции не спасает. Полицейские как раз и сообщают бандитам, что пришли туристы, которых можно грабить. И потом они делят добычу пополам. Самые бедные касты колумбийцев живут на окраинах Богаты, в одинаковых неоштукатуренных кирпичных домиках. Жилье здесь стоит в 100 раз дешевле, чем в богатом районе. Я малой был, я таскал все такое, вот как и они. Но здесь красиво, тут смотри, даже как и разметка четкая, бордюры везде, и дорога ровная. И вот эти шашечки лежат внизу. Тут и водопровод есть, и электричество. Ну, вот люди работают, кто-то в кафешке сидит, кто-то что-то покупает, тут в магазине кирпичи разгружает, в автобусы ездят. Как обычный район, ну да, выглядит он вот так. Не особо благоприятно, конечно. Но назвать трущобами этот район все равно, что назвать трущобами наши облезшие панельные многоэтажки.
Да, в этом районе живут бандиты и наркоторговцы, но они своих не трогают. Колумбийцы привыкли так жить, а детство колумбийских детей очень похоже на наше детство 90-х годов. Чтобы сделать жизнь местных не такой мрачной, колумбийские власти использовали проверенный лайфхак. Краску. Много краски. Покрасить один район – это как покрасить 82 футбольных поля. На это ушло 108 тонн краски. Но сами жители говорят, что закрашивать бедность бесполезно. Они уверены, что о них никто не думает. И реальная причина, почему власти выделяют деньги на краску, чтобы развивать трущобный туризм. Пришло время познакомиться с местной кухней. И лучший способ это делать – это прямо на рынке. О, посмотрите, эти огромные авокадо. Почему они в клетке? Кокосики. Класс. Мой размерчик. Кстати, тут бананы не кушают просто так сырыми. Их жарят обязательно и всегда добавляют в блюдо. Гуатила, говорят. Я не знаю, что это. Я в первый раз в своей жизни это вижу. Но смотри, не похоже на ракушку, да? О, красиво. Манго. Папайя. Ух ты. Цибуля. Hola, una pregunta. Это алоэ. Вау! Он такой, он мягкий на ощупь. Тут видно, что есть вся жидкость. Это, как будет пепино? Это сладкий огурец. Вы когда-нибудь видели фиолетового огурца? Над авокадо и огурцами на втором этаже рынка есть громадный фудкорт, где едят простые колумбийцы. Приятного аппетита, Оля! Давайте подойдем к мальчишкам. Что они там кушают? Это коровий хвост. Ого! Выглядит, конечно, очень мощно. Богатые колумбийцы обедают не на рынке, а в ресторане высокой колумбийской кухни шефа Гарри Сассана. Пару лет назад этот ресторан признали лучшим не то что в Колумбии, а во всей Латинской Америке. А вот и сам сеньор Эль-Шеф. Buenos días. 25 лет назад повара со всего мира занялись усовершенствованием колумбийской кухни, совмещая местные ингредиенты и французские, я бы даже сказал, мировые кулинарные приемы. Сейчас мы будем пробовать блюда из разных регионов Колумбии, которые я усовершенствовал и превратил в высокую кухню. Это местный хлеб, запеченный с голубым сыром. То есть это традиционный хлеб, но вы просто добавили в него голубой сыр? Окей. Булка с сыром, из которой попытались сделать что-то высококухонное, добавив туда голубой сыр. Арепа? Это арепа, жареное яйцо в кукурузной панировке с сосисками. Пирожок из кукурузы с яйцом. А вот так – это высокая кухня. Buenos días. ¿Ajiaco tiene? Sí. Вот он, ахьяко. На вид то ли это очень густой суп, то ли это просто очень много подливки. Она прям горит еще. Gracias. И рис еще, порция риса. Это все? Это еще не все. Каждое блюдо тут с авокадо. Окей, чем этот суп особенный? Готовится он на мясном бульоне. Тут есть кукуруза и 2 вида картошки. Но первая картошечка, она доводится до пюре, а вторая уже прям кусочками. И, конечно же, добавляются потом разные зелень, какие-то еще овощи дополнительные. И вот такое получается ахьяко. В Латинской Америке обожают такие огромные порции. Они не жалеются на продуктах. И поэтому люди, соответственно, чуть-чуть такие не в рост, а в ширину. Чувствуется, это как
Супчик как супчик, да, как будто мама приготовила. Хотя это же мне мама готовила супчик с кукурузой, и там еще какие-то бобы были 100%. А для вас это, наверное, необычно. Но вот тут в Латинской Америке, да, кукурузу ставят в супчик, и это очень вкусненько. Для этого блюда нужна отдельная тарелка. Меня сам шеф обслуживает. Это называется энкокадо. Значит, в кокосе. Это рыба, морепродукты и плоды пальмы, тушеные в кокосовом молоке. Вот это я понимаю, вкуснятина. Здесь идеально вписывается кокосовое молочко с рыбкой, с морепродуктами. Оно просто... Агуардиенте. Агуардиенте. Это... А что это? Это огненная вода. Окей. Сделана из сахарного тростника. Это было неожиданно. Салют. Салют, мой friend. За колумбийскую кухню высокую. Где живут, что едят и сколько зарабатывают эти земляне, я вам уже показал. Теперь осталось узнать, как они отдыхают. Для этого я полечу на остров Сан-Андрес. Туристу из наших краев о Сан-Андресе практически ничего не известно. Это такое экзотическое направление. Но тем интереснее будет его изучать, а? Ну что, 2 часа в небе, и я на месте. Остров Сан-Андрес хоть и принадлежит Колумбии, но находится от нее в 700 километрах посреди Карибского моря. Там совсем другая жизнь и совсем другие земляне. Самый лучший способ познакомиться с местным бытом – это каучсерфинг. Я знаю, у предыдущих ведущих все получалось. Надеюсь, и у меня все получится. Так что сейчас кинем запросик. Так, Богота. Да? На 1 ночь. Ну что, первый шаг сделан. Надеюсь, богатенцы гостеприимны и все получится. А пока пойду с ними дальше познакомиться. Ну все, врываемся в колумбийский отпуск на Карибах. Первое отличие от Боготы – здесь очень жарко. Uno momento. Ну, теперь вырываемся в колумбийский отдых на Карибах. Погнали! Это там, в Боготе. Богачи ездят на бронированных тачках, а здесь остров диктует свои условия. Поэтому я выбираю лучший местный транспорт. Мул. О! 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 Запомните легендарный момент, когда я впервые сел за руль в Орле и Речке. Пускай даже за такой. Эй, красотка! У-ху, я на дороге! Постерегитесь, девчоночки, блин. Альфа-самец на охоту выехал. Ну и кто тебе? О, красный свет, аккуратно. Стой! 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 Стоит. А зеркалов заднего вида нормальных нет, смотреть только в это можно. А поворотник? Ай, зачем поворотник? Ух ты, ёлы-палы. Хо-хо! Видали этот дрифт? Я его как подрезал некрасиво. О, теперь уже чуть-чуть приноровился, можно и город порассматривать. Ола! Латинос, Дамас, Санчос Петрос. Нет, ну ладно. Ола! Buenos días! Of course! Woo! Siente la fórmula. Hola! Hace efecto y va calando tu cuerpo al bailar. Como una tómbola. Hola, señora. Que va metida en tus huesos, donde no hay retroceso al empezar. Пацаны,
пацаны, давай, давай, конечно. My friend. Bon ami, of course. Вот землянам, которые живут у моря, можно только завидовать. Если в Колумбии и есть рай, то вот он, здесь. Джунгли, океан. Больше ничего не надо. Ура! В разное время Сан-Андрес между собой пытались поделить гватемальцы, испанцы и панамцы. Но в итоге этот прекрасный кусочек суши достался именно колумбийцам, которые очень гордятся своим островом. И вот почему. Это практически единственное место во всей Колумбии, где есть открыточные песчаные пляжи с прозрачной голубой водичкой. На материковой части Колумбии такого не встретишь. Там большие реки смывают в море грязюку, и вода везде мутная. То ли дело здесь. Блин, этому острову сумасшедше повезло с расположением. Лето здесь никогда не заканчивается. Вода прозрачная, чистая, классная. И пляжи чистейшие, настолько чистые, что их даже отметили голубым флагом. Вот тут, на пляже, колумбийцы во всей красе. Загорелые. Сексуальные. Даже немного бесстыдные. Колумбийки абсолютно не стесняются своего тела. За все время я не увидел на пляже ни одной в закрытом купальнике. Только бикини, одно другого меньше. Колумбийцы на острове и колумбийцы на материке – это как две параллельные вселенные. То есть здесь нет перестрелок, дележек на районы, классы и все остальное. Вот сплошная акуна матата, все чилят и расслабляются. Кайф. What is the difference in people, locals from these islands and from people from the mainland? Pues que acá la gente es más amable que en Colombia. То есть получается, что вы здесь более счастливы, чем люди в Колумбии? Vivimos en un paraíso hermoso. Aquí pues será por el clima demasiado caliente que se va viendo uno como más lento, más romántico. Hay mucha gente que lo piensa, pero como dice el dicho, San Andrés, cero estrés. Слушай, класс, я вот это запомню. Сан-Андрес, ноль стресс. Сан-Андрес, cero estrés. Cero estrés. Cero estrés. Пока Кирилл там греется на солнышке, у меня случилась хорошая новость. Нашелся каучсерфер, к которому можно пойти переночевать. Живет он в историческом районе Богаты, Ла Канделария. Вот так выглядела столица, когда ее только основали испанские конкистадоры. Такие красивые граффити. Конечно, во время конкистадоров не было всех этих граффити, но с ними даже как-то веселее. Сегодня это главное место для всех колумбийцев. Ellos de Ucrania. ¿Ucrania? Sí. Dale. Venga, una selfie, ¿no? Раз уж я примеряю на себя роль богатого колумбийца, то значит самое время богатому колумбийцу, то есть мне, снять самую крутую виллу на этом острове. Это бутик-отель Каса Лас Пальмас. Конечно же, 5 звезд. Итак, что же должно быть в заморской резиденции богатого колумбийца?
Ну, во-первых, это должен быть не просто номер, а полноценный дом с кучей места. А еще нужна гостиная с длиннющим диваном, чтобы чилить. Ну и просторнейшая столовая, чтобы трапезничать и выпить рюмочку прохладного агуардиенте. Бассейн. Как повод раздеть горячих латиночек. Пс. Наличие собственной террасы обязательно, чтобы принимать солнечные ванны. Большая кровать для горячей колумбийской ночи. Ну или просто, чтобы выспаться. И финальная деталь. Личный джакузи для меня и моей потенциальной подружки. Но она еще не пришла. Да, возможно, это не супер лакшери 5 звезд отелей, как в мегаполисах. Но вот этот карибский стиль, его атмосфера, знаете, смешанные чувства, как будто бы и умиротворение, и как будто бы хочется потусить. Я, можно сказать, уже опытный путешественник, но иногда предпочитаю позвонить в консьерж-сервис MasterCard и узнать, чем еще здесь можно заняться. Они посоветуют и организуют. Нравится мне, что с премиальной картой MasterCard я ни о чем не переживаю. Так, вроде это есть тот самый дом. Так, тут есть 2 двери и нет звонка. Люис! Luis. Опача. ¿Cómo estás? Buenas noches. Buenas noches, bienvenida. Muchas gracias. Sigue, ¿cómo estás? Hola. Hola. О, как тут. Луис живет в Эстрату 3. Его семья – колумбийский средний класс. Поэтому могут себе позволить 2 приличные квартиры. В одной жить, а вторую сдавать иногда каучсерферам, чтобы развлечь себя общением с людьми из других стран. А чем это так пахнет? Эвкалиптовое масло. Это традиция у нас, колумбийцев. Полезно для легких, для дыхания, очищает воздух. Традиционный колумбийский шоколад с печеньем. Muchas gracias. Так, говорят, что обычно они так делают. Макают печеньку в какао. И я тоже буду так делать. Приятного аппетита. Наслаждайся. Вы часто приглашаете иностранцев в гости? Можно сказать, что колумбийцы открыты? У нас такая культура. Мы очень социальные, любим общаться, любим принимать гостей. Это правда, что Колумбия криминальная страна? Да, правда. Я делаю и продаю сумки из кожи. Ко мне приходят много туристов. Я всегда им говорю: пожалуйста, кладите телефон подальше и доставайте кошелек. Но несмотря на это, нам очень нравится Колумбия для жизни. Здесь прекрасная природа, люди и культура. Мы живем в Ла Канделарии, Эстрато 3. И это отличный район. Здесь много охраны и безопасно. Дом в твоем распоряжении. Завтра утром увидимся. Чао. Buenas noches. Buenas noches. Класс. Bueno, gracias. A usted muchas gracias. Felicidades. Ya, bueno, buenos días. Чао. Утром в воскресенье колумбийцы в столице просыпаются пораньше, достают свои велосипеды и врываются в сумасшедшее движение Циклавию. Циклавия – это буквально день велосипедов. Улицы в центре Богаты перекрывают, и вместо машин по ним несется поток великов. Кажется, их тут миллионов. Цель понятна – спорт, здоровье и веселье.
А что это за такие штучки интересненькие? Ха! Это, походу, оригами. Esto es dinero. Из денег. Обалдеть. Это не просто подделки. Они могут рассказать грустную историю еще одних землян. А вы откуда? Из Венесуэлы? Теперь я колумбиец, но прожил в Каракасе 50 лет. И почему вы переехали? В Венесуэле стало опасно и совсем плохо с экономикой. За последние пару лет из нищей Венесуэлы в Колумбию сбежали 2 миллиона человек. И это только официальная цифра. У беженцев не было с собой ничего, кроме своих венесуэльских денег. Чтобы хоть как-то прокормиться, венесуэльцы придумали делать из этих купюр сувениры. Нет, они не сошли с ума, ведь эти деньги не стоят и бумаги, на которой они напечатаны. В 2011 году за $1 давали 4 венесуэльских боливара, а в 2021 уже 250 тысяч боливаров. Вот эта змейка стоит 40 тысяч песо. Дракончик 15 тысяч. Чтобы сделать такую вазу, нужно 8 часов. 8 часов и вуаля! Ваза из венесуэльских денег готова тебе. Вот, хотите ковер? Можете себе из настоящих денег. Обалдеть. Это флаг. Вот даже сумочка есть. С монетой. Вам нравится тут жить? Да, конечно. Я всю жизнь прожил в Венесуэле. Там у меня был бизнес по продаже купальников. Но вот пришлось нам с семьей уехать. А тут безопасно, и полиция хорошо работает. Колумбийцы образованные, аккуратные и вежливые друг с другом. А колумбийские женщины очень себя ценят. И просто так к ним не подойти. Нужно заслужить их доверие. Утром я решил встретиться с очень необычными землянами. Тут на Сан-Андресе живут колумбийцы, которые научились приручать опаснейших морских тварей – скатов-хвостоколов. Ну что, поплыли навстречу с морским дьяволом? Это же скат! Настоящий огромный скат! И этого ската пацан лет 15 возит по воде, как надувной матрас. Такой мягкий. Класс. Причем вот сверху он скользкий, скорее всего, для обтекаемости. А снизу он очень такой мягенький-мягенький. До свидания. Да, убирай, давай. У него еще и шип сзади, слышишь? И тычет меня хвостом именно. Обалдеть. Шип длинный, острый и покрыт ядовитой слизью. Это таким шипом скат-хвостокол убил знаменитого зоолога Стива Ирвина. Таким реально может убить, скорее всего, если он хорошо тыкнет. И как пацан понимает, что скат сейчас не психанет и не махнет хвостом? Но у скатов и местных пацанов тут дружба-жвачка. Хвостоколы без проблем дают себя показывать приезжим. Esta se llama Sofía. Y yo le digo, Sofía, un beso al negro, mi amor. Jóvenla. Anteriormente hacíamos el tour de otra manera. Показывая туристам ската, парни зарабатывают до 100 тысяч песо в день. Это $25. Опа! Ты с собой прям бабки носишь? Офигеть! То есть им просто приезжает лодка, дает деньги здесь, и он завязывает у себя на шнурочек, и они мокрые весь день. А как его поймать? Вы в натуральной, природе, в море поймать его, он скользкий, нереально. Con pescado. Хорошо, но ты же его носишь постоянно с собой. Почему он не уплывает? Porque ya está amansado cuando le damos comida. Честно сказать, я впервые вижу ручных морских дьяволов.
Пацаны поймали одного. О! Шо, братан? Похлопал меня по плечу. Давай еще, давай полностью. О, братишка. Класс. Ну, блин, такой скользкий. Вроде приятный, а вроде не особо приятный. Поцелуемся, друг мой? Да, can I kiss? Да? По-нашему говорит. Так он была сладенький. Неприятненький. На вкус. Чтобы покорять сердце женщины, настоящий колумбиец должен уметь 3 вещи. Первое – стрелять с револьвера, разбираться в кофе и, конечно же, побеждать в Техо. Техо – это любимая и очень непонятная игра колумбийцев. Расскажите, как играть в Техо. Это очень простая игра. Мы играем вот такой тяжелой железной штукой. Там стоят ящики с глиной. На ней 2 флажка. И тебе нужно попасть или в центр между ними, или во флажок. В зависимости, куда ты попадешь, столько баллов и получаешь. Чтобы было веселее, в этих конвертах, в которые все пытаются попасть, лежит порох. И если железяка в него прилетит, получается. Me quedé sorda, я просто тупо оглох. В общем, Техо – это громкий колумбийский боулинг, где все взрывается. Игра не очень-то безобидная. Регулярно кому-то из игроков отрывает пальцы. Говорят, надо фотографироваться рядом с Техо. Еще раз взорвется? No. Все самое интересное на острове Сан-Андрес я посмотрел, так что снова вернулся к столичным колумбийцам. Одно из самых популярных заведений в Колумбии – это сальса-бар. Бар знаю, сальса знаю. Сальса-бар. Пойдем посмотрим. У нас я, честно говоря, боюсь представить дискотеку, на которой танцуют бальные танцы. А в Колумбии, пожалуйста, сальса коломбиана в исполнении живого бенда. Слушайте, после этого можно жениться прям. Такое нужно увидеть хоть раз в жизни. В сальса-баре воздух буквально пропитан страстью. Сальса – это душа и гордость колумбийцев. Они уверены, что танцуют ее лучше всех землян. Ведь мировая столица сальсы находится в Колумбии. Знаете, чем это отличается от нашей дискотеки? На это приятно смотреть. Все как один знают, что они делают. Они знают, как двигаться, у них невероятно. Un aplauso, Falsaria. Por emocionado. 3 cocktails max. Gracias. Ну, не сидите на месте, а?
The Colombian people don't need reason to dance. The music is your veins. Our parents say that like come on. Move. Let's dance. Like move. Let's dance. Listen. Yeah. Mapales. Or Latin woman. Yes, Latin woman. You feel the rhythm. Yeah. Ну, ей веришь, она стоять на месте не может. Continue. Come to dance? Okay. My friend. Let's go. Знаете что? Наверное, именно так должен заканчиваться уикенд в гостях у колумбийцев. Как в соусе сальса смешали десяток ингредиентов. Вкусненько. Так и в колумбийцах объединила все самое лучшее. Он подарил мне свою карточку. И самое худшее, что есть в латиноамериканцах. Могут украсть машину, похитить тебя. От них можно выйти без кошелька или телефона. А можно сойти с ума от их страсти. Move, let's dance. Like move. И зарядиться энергией на всю жизнь. My friend there. Salud. Salud, my friend. Así. Eso, una más. Мой размерчик. Знаете, что я понял? Что в Колумбии можно обалденно провести время. Даже не можно, а нужно. Поэтому прячу для вас заветные 100 баксов, чтобы вы хорошенько оторвались. Ищите наш колумбийский клад в Боготе, на улице Колье 18. От перекрестка с улицей Каррера 7 пройдите 10 метров на восток по правой стороне. Бутылка от Орла и Решки ждет вас в нише над табличкой «Колье де Гуаделупе». Удачи! Я здесь себя почувствовала как дома. Ну, прям такие прекрасные, открытые, душевные. Вот у кого стоит поучиться жизни, да, так это колумбийцы. Они ловят каждый момент жизни, да? Каждый момент. Ловишь? From Colombia, давай. Молодец. Exacto. Оле-оле! Я же говорю, ловят каждый момент жизни просто, товарищ. Да. Как они танцуют? А как? Это ж, ты видела вот это все? Смотри, словил этот кураж, а? Ага. Классно. А где мы еще покуражим? Покуражим? Ой, Да. где мы только не покуражим, а особенно у следующих землян. Да. Пока! Погнали. Vamos. Там было вот так. О, Май. О. Да, а потом. Лок-степ надо, лок-степ. Степ. Ну, понятно, да. Орел и Решка приглашает всех желающих покорить Килиманджаро. Взойти на вершину Африки вместе с популярным тревел-шоу. С 6 по 17 октября. 2 дня сафари в национальных парках Танзании. Ну а дальше брось себе вызов и встречай рассвет на самой высокой точке Африки. 5895 метров.
Все это время команда «Орла и решки» снимает кино о твоем восхождении. Поверь, эта поездка изменит твою жизнь. Кажется, теперь я вообще все могу. Подробности в описании. Количество мест в группе ограничено. Успей записаться.